В республике продолжается подкормка диких животных на воспроизводственных участках. Одним из таких является Кенкеме. Территории для проведения мероприятий по подкормке работники дирекции биологических ресурсов определяли разными методами. Нами разработана уже давно, своя методика. Мы первоначально, изучив материалы, методики, мы пошли, в общем-то, по своему определенному пути. Мы стали на местах, в основном в общедоступных угодьях, стали на местах, где повышенная плотность косули, стали определять именно вот таким путем осмотра места, где косуля, довольно стабильная ситуация, где стабильная популяция. И выкладывали там временные кормушки, временные, сооружения. И потом по посещаемости, уже определяли, где можно проводить такие мероприятия, уже установив стационарные кормушки. Мы пользуемся кормушками типа олень. Ежегодно специалисты дирекции биологических ресурсов посещают особо охраняемые природные участки и проводят различные мероприятия для проведения подкормки в разные времена года. Подкормка, она как бы не заканчивается. Вот сейчас зимняя подкормка, это особо, когда холода, высокий покров снега, вот такая подкормка. Потом по весне пойдет солонцы. Солонец обустраиваем, там минеральные добавки, вот эти все раскидываем, устанавливаем в местах, где они ходят. Вот так постоянно. Вот биотехническое мероприятие, оно как бы циклично идет само по себе. Высота снежного покрова 54-55 сантиметров. 54-55 сантиметров. Такая глубина снежного покрова в этом году составила на участке Кенкеме. Количество выпавших осадков приводит к затруднению самостоятельного поиска пищи. Так, работники в этом году большое внимание уделили косулям. С ноября в республике ежегодно начинается сезон зимней подкормки животных, находящихся на территории воспроизводственного участка. Для того, чтобы сохранить наш основной вид охотничьих ресурсов. Это у нас, сейчас у нас, как вы знаете, в центральных и заречных районах основной самый такой массовый популярный охотничий ресурс, как заяц-беляк, он сейчас вообще исчез. И, соответственно, у нас остался как бы сибирская косуля, копытных, самых популярных для народа. И вот для того, чтобы этот вид совсем не исчез, совсем сохранить популяцию, численность, мы проводим такие биотехнические мероприятия, как подкормка. Специально для мероприятий по подкормке диких животных по нескольким точкам установлены вот такие вот кормушки. Как видите, в этот отсек насыпается овес и другие зерновые культуры, а также специально летом готовят вот такие вот березовые веники. Вот то, что я сейчас держу в руках, это уже съеденное, и сейчас мы будем все обновлять и насыпать зерна заново. Угу. Подготовка к подкормке в зимний и весенний сезон начинается еще летом. Так, работники дирекции биологических ресурсов летом сеют поля и собирают березовые ветки. Отметим, что косулям противопоказано питаться обычным сеном. Сено важно именно то, которое, проще говоря, это цветочные сорта, растений, и которые вот именно растут по опушкам, у которых, в общем, богатый такой минеральный состав, и которые скошены в основном в июле месяце, в середине июля месяца. Трава скошенная, в августе, и бывает у нас и до сентября сенокос, соответственно, теряет эти свойства, и оно практически является ветошью, поедая которого, косули, именно заходя в восторжье, в стога сена, и они прямо поедая эту ветошь, забивают себе весь желудок, и от этого погибают они. Для подкормки сибирских косуль и других животных специально выделяются и ограждаются территории. Но одной из основных проблем, с которым сталкиваются работники, являются лошади, находящиеся на свободном выгуле. Лошади. Через забор здесь было чуть-чуть сломано, и сломали. И зашли, и как видите, подкормку задели, все съели. Сейчас будем ремонтировать вот это
Помимо проблем с лошадями, дирекция сталкивается и с природными катаклизмами, но благодаря большому опыту работы они быстро решаются. Оперативные решения проблем позволяют сохранить популяцию косуль на участке Кенкеме. Ну, основные проблемы, конечно, это при посадке, например, овса, это засуха. Значит, ну, мы вот иногда мы пользуем, значит, естественные водоемы, значит, ну и путем просто-напросто в засуху пытаемся проводить полив. Участки у нас небольшие. Ну и, ну, соответственно, опять же, пожары. И потом, опять же, ну, вот основная проблема, конечно, лошади. Также на территории Кенкеме проходят различные акции. Так, в 2022 году активисты якутского отделения Русского географического общества совместно с инспекторами развернули работы в местности Аппа-Анна. Во время мероприятия участники акции по рекомендациям инспекторов построили кормушки, выложили сено, кормовую соль и развесили веники. В чем суть этого мероприятия, этой акции? В том, что мы ставим кормушки для животных, которые сейчас находятся в очень трудной ситуации в связи с тем, что прошла прошлым летом небывалая засуха, и мы все знаем, что, конечно, кормовая база была очень серьезно, очень пострадала. И в связи с этим мы этот проект делаем общереспубликанским и призываем всех участвовать в этом проекте. Если в зимний сезон, благодаря следам на снегах, работники могут примерно определить, как часто косули захаживают на территорию подкормки, то в другие сезоны сделать это, если не невозможно, то очень проблематично. Поэтому в теплое время года дирекция устанавливает фотоловушки, которые фиксируют каждую косулю, решившую подкрепиться. Для того, чтобы проследить за посещением охотничьих ресурсов подкормочных полей, мы используем вот такие вот видеорегистраторы. У нас их две разновидности, да? Это у нас видеорегистратор китайского производства, это видеорегистратор от американского производства. И они реагируют на движение охотничьих ресурсов, когда они вот заходят в подкормочные поля, чтобы питаться. Кроме определения вот посещения вот подкормочных площадок охотничьими ресурсами, мы еще вот фотоловушки используем для контрольно-рейдовых мероприятий. То есть мы в воспроизводственном участке вот стоят тоже вот эти фотоловушки и фиксируют вот нарушителей нарушителей. Кормовая площадка в Кенкеме составляет более 12 тысяч гектар. На нем установлено 12 кормушек. В среднем за одно пополнение кормушек тратится более 500 килограмм овса. На подкормке задействовано большое количество рабочих кадров. И если большинство из них чувствует ответственность за сохранение того или иного вида животных, то некоторых работников привлекает возможность часто находиться в единении с якутской природой. Одним из таких сотрудников является Дмитрий Николаев, у которого стаж работы в данной сфере более 15 лет. Ну и расскажите, пожалуйста, чем вас привлекает эта работа? За запахом тайги. Но как привлекает? Ну, возможность общаться с природой постоянно. Ну, такие у нас разъезды такие постоянные. Ну, как бы вот, ну, наедине с природой как бы. А думали там закончить все это и пойти на другую? Бывало, переходил на более высокооплачиваемую работу, но потом обратно возвращался все равно. Как весной? Тяжело ездить? Ну да, дороги, мы-то ездим, вот привыкшие, как именно для таких целей, такие техники делаем, сами делаем даже, ну, приобретаем именно по бездорожью. Вот это и привлекает иногда. Ага. Вот ездить там, где как бы никто не проедет. Специалисты дирекции утверждают, что косули захаживают подкрепиться регулярно. Это говорит о правильности выбранного места для подкормки. Благодаря проводимым мероприятиям с 2018 по 2022 год численность сибирской косули увеличилась в 2 раза и составила более 50 тысяч голов.